сегодня я попрощался со своим коллективом. Я принял решение пойти в отставку. Это решение было принято уже давно. Я, когда приходил в марте 2014 года, если кто-то из вас присутствовал на моих пресс-конференциях, которые я проводил с общественностью, проводил с органами власти, с депутатами, я всем говорю, что я пришел на год-полтора для того, чтобы вывести из депрессивного состояния личный состав ОВД, стабилизировать ситуацию, провести реформирование нашей системы. И после этого я буду готов идти в отставку. Время прошло. Я выполняю свои обязательства. И хочу сказать, что это решение не вчерашнее или позавчерашнее. Я написал рапорт на увольнение еще 22 марта. Я был с этим рапортом у деканавидзе. Определились таким образом. Она попросила, чтобы мы смогли провести переаттестацию личного состава, смогли запустить проект патрульной службы, который у нас 16 апреля состоялся, и после этого я сказал, что я буду выходить. Никаких политических подоплек, никаких связей там с какими-то событиями, которые происходят у нас в области или в стране, мой уход не связан. Поэтому мне очень хотелось, чтобы та информация, которая будет появляться в средствах информации, была достаточно объективна в связи с этим я решил встретиться с вами и сказать, что никаких подводных течений, никаких подоплет, никаких событий связанных, что кто-то пришел, кто-то ушел, и поэтому Кальковский уходит. Связи никакой нет. Это решение принято давно, это решение было озвучено давно, и вот оно вступило в свою силу.